Всем огромный привет! Сегодня я хочу показать вам мастер-класс вот такого вот камина. Этот камин я создала своими руками из обычных материалов. Положила сюда бревнышки, гирлянду, имитация огня. Вот такой вот красавчик у меня получился. Если вам интересно, как я его создала, то продолжайте смотреть это видео. Так вот я обклеила коробки, такие вот колонны. Я их обклеила как бы почти со всех сторон. Еще у меня осталось вот эту сторону обклеить. Так, это мне дети просто не дали обклеить, поэтому я, получается, одну колонну не все обклеила. Вот это получается готовое. Еще вот это осталось. Эта сторона и вот эта. Три даже стороны. 3 стороны. Вот. Сейчас их обклею и уже буду соединять вот с этой. Это тоже вся обклеена. Вот. Правда, отошло. Ничего страшного. Вот. В принципе, все готово. Сейчас все буду соединять. Приветики, всем привет, всем пока, всем привет. Приветики, омлетики. Приветики, омлетики. Омлетики, омлетики. Омлетики.
Ну что ж, в общем, на таком этапе сейчас у меня находится камин мой. Я вот лично вижу все недостатки уже, все изъяны. Вот здесь вот видите, очень так выделяется этот недостаток. Вот. Ну, я думаю, для первого такого раза, пробного варианта, думаю, даже неплохо. В общем, что мне не осталось, вот эта вот столешница, назовем ее так. И низ. У меня тут вот очень мусорно, сейчас мусорно. Это все от пенопласта. Вот. Вот эти вот материалы мне сейчас еще понадобятся. Это вот у меня пенопласт. Так, вот это потверже пенополистирол, по-моему, так называется. Пенополистирол, да. Вот. Это у нас все остатки от нашего строительства. Вот. Я решила это все тоже использовать, в дело применить.
В общем, вот такой вот у меня мастер-класс. Надеюсь, кому-то был он интересен и полезен. Я думаю, это просто потрясающая декорация для Нового года. Камин я еще обязательно украшу. В Экспрессе хочу купить гирлянды. Другие, видите, у меня идут от розетки. На комоде там розетка есть. Вот, я хочу купить от батареек такие гирлянды. В Экспрессе, знаю, продаются, надеюсь, они еще и у нас есть в наличии. Хочу гирлянду такую пустить на камин. Думаю, красиво будет смотреться. Ну и, конечно же, на сам камин я хочу поставить что-нибудь тоже декоративное, красивое, свечи. Вот хочу поставить, не знаю, получится, нет, обязательно будет видео у меня об этом. Здесь, как видите, у меня другие обои приклеены, вот кирпич такой, а здесь какие-то квадратики, прямоугольники. Это тоже, я думаю, неплохо смотрится, сочетается. Поделилась с вами своей работой. Надеюсь, вам было интересно посмотреть. Я всех поздравляю с наступающим праздником, с Новым годом. И всего вам, всего прекрасного желаю. До новых встреч и всем пока-пока.